Мороз кусал за щеки нещадно, -32 по Цельсию. В такую стужу даже дыхание превращается в ледяные кристаллы, а снег под ногами звенит, как разбитое стекло, создавая зловещий звук, который смешивается с гнетущей тишиной зимней ночи. Но для жителей Алтайского села Кедровка — это была обычная зимняя ночь, полная привычного холода, который казался знакомым на протяжении многих лет. Люди здесь привыкли к таким морозам, они знали, как выживать в таких условиях, и не раз сталкивались с трудностями зимы. Иван Тимофеевич и Григорий Сергеевич, два неразлучных старика, брели по заснеженной дороге домой, где уже ожидал теплый ужин и уют. Их дружба началась еще в школьные годы, пройдя через все взлеты и падения жизни, работали плечом к плечу на полях, радовались хорошим временам и горевали вместе в трудные моменты. Даже на пенсии не могли усидеть дома без дела, ведь жизнь без активности казалась бы им пустой. Каждый вечер они обсуждали прошедший день, делясь историями и воспоминаниями, которые вместе пережили на протяжении долгих лет. «Слушай, Гриша», Иван поправил сползающую шапку-ушанку, которая не всегда могла защитить его от лютого ветра. «А давай на лето к Михалычу на пилораму устроимся. Сучки обрубать будем, работа будет неплохая. Давай вспомним нашу молодость, когда дело двигалось у нас, словно по маслу». Григорий усмехнулся, его седая борода покрылась инеем от дыхания, и он с трудом подавил смех. «Ты что, Ваня, совсем разум потерял? Нам уже по 8-й десяток стукнуло. Какая пилорама? Мы с тобой последний раз там работали, когда мой Алёшка еще в 1 класс ходил. А сейчас у него самого 3 сорванцов. Мы уже давно не те парни, что могли работать без усталости». «Тогда к археологам пристроимся», — не сдавался Иван, горя идеями, которые приносили ему радость. «В прошлом году один профессор приставал. Покажите, дедушка, где у вас березовый гриб растет. А у нас этого чаги, как у бабки Клавы Тараканов. Возможно, мы можем помочь другим, и это будет для нас новой миссией». Григорий остановился как вкопанный, глядя на покосившуюся избушку Светланы. Его взгляд стал серьезным. «Гляди-ка, а вон дружок на крыльце лежит. Небось, опять эта алкашка собаку на мороз выгнала. Как же так можно? Оставлять его на улице в такую холодрыгу». Иван поморщился, сплюнул в снег, и в его голосе слышалось недовольство. «Эх, Светка пропащая. Со всех работ ее попеняли, а ей хоть бы что. 3 года дояркой проработала. Запила, тяжело, видишь ли, на зорьке вставать. А молочка хлебать ей не тяжело было. Я понимаю, что работаться тяжело, но чтобы так себя вести мощь... Слушай». Голос Григория стал тише, как будто он вдруг осознал всю серьезность ситуации. А ведь моя Марья Ивановна говорила, что Светка на сносях была недавно. И вроде как родила уже... Неужели это правда? Иван нахмурился, вздохнув глубоко. Чем она дитя кормить будет, если в ее организме одна сивуха? Как она могла так поступить? «Ладно, пойду хоть дружку хлебца дам. Небось, окоченел, сердечный. Так и не мог дождаться, когда-нибудь сделают что-то хорошее для него». На старых, натруженных ногах Иван пересек двор, шаги его тяжело звучали на снегу. Забора у Светки никогда не было, стучаться некуда. Заглянул в запотевшие окна, темень кромешная. Спит, значит, и видно, что в доме никого нет. Труба уже не дымит, печь остыла. А где ребенок? Неужели? Поднявшись на крыльцо, старик увидел дружка, свернувшегося калачиком и занесенного снегом. Пес поднял истощенную морду на звук шагов, но тут же опустил обратно, словно не зная, что делать. Иван протянул ему кусок хлеба, стараясь помочь другу. «На, милый, поешь. Замерз, небось. Я не знаю, как она могла такое с тобой сделать, но я постараюсь сделать все возможное». Дружок с трудом встал на передние лапы, и тут Иван увидел то, что заставило его сердце екнуть от ужаса.
Под собакой на обледенелых досках лежал крохотный сверток. Младенец, замерзший и беззащитный. «Гриша! Гриша!» — заорал Иван так, что эхо прокатилось по всему селу, наполняя ночь тревогой. «Беги за Анной Петровной! Полицию вызывай! Да живой ли он? Я не могу поверить, что это происходит на самом деле!» Григорий от такого крика не сразу понял, что происходит, но по голосу друга догадался. Случилось что-то страшное. В панике он побежал, сердце стучало в унисон с его шагами, и он увидел, как Иван сбросил свой тулуп, осторожно взял младенца на руки, как будто это был самый хрупкий цветок на свете. Малыш шевельнулся и тихо заплакал. Жив. Иван прижал крошечное тельце к себе, чувствуя, как дрожат руки от волнения и тревоги. Как же так можно? Своего ребенка на мороз выбросить? 30 градусов? Он же мог умереть. Я никогда не понимал, как можно быть настолько безразличным. Дружок встал и отошел в сторону, не понимая, что будет дальше, и его глаза полны вопросов. Обычно после криков его били, но сегодня люди зачем-то дали хлеб и погладили. Пес остался лежать на крыльце, пока не приехала полиция, и он чувствовал, что этот день чем-то особенный. Григорий тем временем добрался до дома фельдшера Анны Петровны, еле разбудил уснувшую женщину, которая явно не ожидала быть разбуденной в такое время. «Анна Петровна, беда. Светка ребенка на мороз выкинула. Собака его отогревала всю ночь. Нам срочно нужна ваша помощь». Фельдшер, не тратя времени на расспросы, быстро собралась, словно бы зная, что ее ждет. В амбулатории она приготовила все необходимое для лечения обморожений, словно предчувствуя все возможные трудности. Вскоре вошел Иван, стуча зубами от холода и нервного напряжения, и каждый его шаг говорил о его беспокойстве. Когда младенца развернули, картина была ужасающей. Кроме старого байкового одеяльца и тонкой пеленки, на нем почти ничего не было. Одежка грязная, не менянная сутками, словно его забыли. На коже сыпь от плохого ухода, чудовищная реальность, о которой никто не хотел думать. Одеяло насквозь мокрое. По сути, ребенок лежал на морозе практически раздетым и мокрым. Почти сутки его согревал своим телом пес-дружок. И ему предстояло еще много испытаний. Потом началось долгое разбирательство. Светлану забрали в полицию, где она причитала о своей любви к ребенку и о том, какая она хорошая мать, как будто слова могли что-то изменить. Социальная служба обследовала жилище. Никаких детских вещей, только 3 грязные пеленки, которые едва можно было назвать подходящими для ребенка. А дело было так. Получив детское пособие, Светлана решила обмыть это событие, потратив все деньги на спиртное. Купила спиртного на всю сумму и напилась до такой степени, что уже не могло быть и речи о спокойствии. Когда младенец заплакал, требуя еды, ей стало невмоготу. «Чего орешь?» Бормотала она, покачиваясь, словно теряя равновесие. «Думаешь, теперь ты тут главный? Я тебя кормлю, ты меня и слушаться должен. А где твой папашка? Сделал дело и смылся. Из-за тебя теперь я одна». Все было слишком тяжело, и ее разум не мог справиться с давлением. Ребенок плакал все сильнее. Его крики резали слух, и Светлана приняла ужасное решение, лишь бы успокоить его. Она решила охладить его на морозце, чтобы успокоился. Вынесла на крыльцо, положила на обледенелые доски и забыла. Проспала до тех пор, пока полиция дверь не взломала, оставив пустое место в ее жизни, как если бы она потеряла самое ценное. Родительских прав ее лишили навсегда, и это было жестокое, но справедливое возмездие. А дружок стал настоящим героем. В местном отделении МЧС ему торжественно вручили специальную медаль за спасение жизни,
награда, которую он заслужил своей преданностью и мужеством. Теперь пес живет у Ивана Тимофеевича, став частью новой семьи, и старый мастер построил ему утепленную будку, кормит дважды в день, берет с собой в лес за грибами, помня теперь, что даже в самые холодные ночи не каждая душа одна. Дружок заметно округлился. Шерсть заблестела, как будто он стал символом надежды и света. Когда по селу идет бригада Иван да Гриша, теперь их сопровождает заливистый лай пса-героя, который с каждым днем становится все более популярным. А местные жители при встрече обязательно почешут за ухом четвероногого медалиста, который доказал, что собачье сердце порой намного человечнее людского, в то время как его преданность и сострадание затмели тьму, которая окутала жизнь многих. Младенца устроили в хорошую семью, полную любви и заботы. Он растет здоровым и счастливым, не зная, что своей жизнью обязан верному псу, который в лютый мороз отдавал ему свое тепло, пока не пришла помощь. Его новая семья дарит ему все, что нужно для счастливого детства, и он станет еще одной историей надежды, которая вдохновит многих о том, что даже в самые тяжелые времена можно найти свет.